Не свисти, а то денег не будет. Наверняка в детстве вы не раз слышали это предостережение. Но задумывались ли вы, почему свист считается плохой приметой? Если вы решили, что он связан с непогодой, то оказались правы. Жизнь наших предков зависела от природы, они прислушивались буквально к каждому звуку. Свист стал недобрым знаком, так как был предвестником грозы, бури и урагана. Кстати, именно поэтому соловей-разбойник поражает противников страшным посвистом. Народ видел в нем олицетворение стихии, которая может не только человека погубить, но сместить целые поселения. С приходом христианства наши предки стали связывать свист с нечистой силой. Они верили, что свистун отвращает от себя Богородицу и привлекает всякие напасти. А какие суеверия с детства помните вы? Делитесь ими и подписывайтесь на наш канал на Рутюб.